Привет всем! Вы на канале Пульс Земли. Ежедневный обзор событий и катаклизмов на Земле. Итак, события за 27 марта. Поехали! На Краснодарский край обрушилась непогода. Сильный ветер, достигающий 28 метров в секунду, был отмечен в городе Кропоткин. В результате стихии были сорваны крыши со многих зданий, повалены деревья, а некоторые и вовсе вырваны с корнем. Пострадала и местная школа, у которой сорвала часть крыши. В некоторых районах из-за обрыва линии электропередачи наблюдаются проблемы с электроснабжением. О пострадавших не сообщается, но в такую погоду выходить из дома действительно опасно. На некоторых дорогах видимость сводится к десяткам метров. Власти предупреждают местных жителей по возможности воздержаться от пребывания на улице, а также не парковать личный автотранспорт возле деревьев и шатких конструкций. Такие погодные условия будут наблюдаться до 28 марта. Ожидаются и ливневые осадки. Свирепый ураган и метель обрушились на Москву. Уже второй день подряд тут наблюдается буйство стихии. Ветер валит деревья, обрушивает столбы на машины, рвет крыши и облицовку зданий. И все это под конец первого весеннего месяца. Этим утром снег пошел на значительной части Подмосковья и столицы. Снег сопровождался порывистым ветром. Он не только вновь припорошил деревья и покрыл тротуары и проезжие части, но и заставил жителей столичного региона снова одеть теплую одежду. Ветер на скорости 20-25 метров в секунду буквально набросился на столицу. Всего за пару часов он повалил почти 4 десятка деревьев. Вывернул фонарные столбы, и некоторые упали прямо на автомобили. Было объявлено погодное предупреждение для Москвы и Московской области, актуально до утра понедельника. Так что соблюдайте правила безопасности, теплее одевайтесь и помните, не стойте возле рекламных конструкций. В 16 километрах к юго-востоку от эквадорского города Эсмеральдас произошло мощное землетрясение. Его магнитуда составила 5,8. Сообщается, что первоначально магнитуду ученые оценили в 6,2, позже ее понизили. Очаг толчков был расположен на глубине 40 километров. Время землетрясения 4 часа 28 минут по местному времени. Через несколько минут после основного толчка была зафиксирована серия авторшоков, максимальная магнитуда которого составила 5,1. Землетрясение сильно ощущалось в центральной зоне города. В основном были зафиксированы незначительные повреждения зданий, отключение электроэнергии. Произошли камнепады, а также обвалы. Часть зданий обзавелись новыми трещинами. Жертв и пострадавших не отмечено, не считая нанесенного материального ущерба. Крупные лесные пожары были зарегистрированы в регионе Прованс, Франция. Общая площадь, охваченная огнем, составила 400 гектар. Пламя быстро распространяется в условиях засухи и сильного ветра. К тушению пожаров привлекли более 270 пожарных, а также 3 вертолета и 4 самолета, которые сбрасывают воду с воздуха. В масштабных лесных пожарах уже погибло 2 человека и более 5 пострадало. Огонь до сих пор не взяли под контроль. Борьбу с огнем затрудняет сильный ветер, потушенные очаги пожара начинают разгораться заново. Из-за распространения огня власти планируют провести эвакуацию населения, которое находится вблизи крупных возгораний. Была перекрыта часть автодороги А57 в обоих направлениях, а на других прилегающих дорогах просят снижать скорость из-за плохой видимости. Густой туман опустился на несколько городов в Иране. Местные жители отмечают, что видимость местами не превышала десятков метров, а это создало ряд проблем в движении автотранспорта. Не обошлось, к сожалению, и без происшествий. На шоссе недалеко от Эрмела столкнулось несколько автомобилей. Как ни старались водители предупредить ехавший транспорт о возникшей аварии, ничего у них не получилось. К сожалению, в результате этого столкновения пострадало 2 человека. Такие погодные явления для Ирана довольно редки и обычно в течение года бывают всего лишь несколько раз. Как отметили местные СМИ, такой плотный туман они наблюдали в последний раз в 2019 году, но тогда обошлось без происшествий.
Синоптики предупредили о том, что такие погодные условия будут наблюдаться до конца суток, а власти обратились к местному населению быть внимательными на дорогах. В Турции в некоторых регионах продолжаются сильнейшие снегопады. Казалось бы, что уже конец марта и весна должна быть в самом разгаре. А в некоторых турецких провинциях зима никак не хочет уходить. Высота снежного покрова местами достигает 2 метров. Мартовский снегопад в турецких провинциях в этом году один из самых продолжительных. Он сильно повлиял на жизнь местных жителей. Школы и учебные заведения закрыты, а дороги заблокированы для движения транспорта. На этой неделе Турция в целом пострадала от похолодания. На большей части страны резко упали температуры. Снегопад был особенно плотным в восточных районах. В центральной провинции Чорум дороги остаются закрытыми к 100 деревням из-за снегопада. Большинство деревенских дорог в западной провинции Беленджик также были закрыты для движения транспорта. В восточной провинции Муш наблюдается аналогичная ситуация. Лесные пожары, которые охватили регион Боулдера, штат Колорадо, распространились по меньшей мере на 125 гектар. Власти уже отдали приказ об эвакуации 19 тысяч местных жителей из 8 тысяч домов. На данный момент этот пожар локализован на 0%. К тушению подключили 2 самолета и 2 вертолета. Как сообщают местные СМИ, первые сообщения о возникновении этого пожара появились вчера после обеда. В январе этого же года в округе Боулдер уже бушевал крупный пожар, который нанес непоправимый ущерб экосистемам, уничтожил дома местных жителей, а также стал причиной гибели людей. Ему тогда присвоили имя Маршалл. Он охватил площадь в 2500 гектар лесов в Колорадо и стал крупнейшим в истории штата. Наибольший ущерб пришелся на города Луисвилл и Супериор и их окрестности. Власти опасаются, чтобы нынешнее возгорание не стало столь масштабным. Испанский город Альмерия пострадал от интенсивных дождей, которые обрушились на него в ночь на 27 марта. По информации метеоагентства АИМЕД, за 12 часов выпало 80 мм осадков, что довольно много для марта месяца. Такое количество осадков стало причиной локальных наводнений в некоторых районах города. Потоки воды затрудняют перемещение автотранспорта. Высота паводка достигает 40 сантиметров. Власти выпустили оранжевое погодное предупреждение до понедельника и предупредили местных жителей быть внимательными при движении на личном автотранспорте. По прогнозам синоптиков, до конца суток ожидается выпадение еще 40 мм осадков. Некоторые водители уже попали в сложные ситуации, связанные с наводнением. Им потребовалась помощь спасателей. Поступали сообщения о затоплении гаражей, а также нескольких домов. Самый активный в Центральной Америке вулкан Фуэго, который расположен примерно в 45 километрах к западу от столицы Гватемалы, начал новое извержение, в результате чего образовались большие столбы пепла и пирокластические потоки. По данным Национального института сейсмологии и вулканологии Гватемалы, поток вулкана высотой 3763 метра над уровнем моря уже прошел около 6 километров и достиг подножья горы. Ученые предупредили, что падение раскаленного материала будет продолжаться до тех пор, пока продолжается излияние лавы в этом извержении. По словам властей, это извержение вулкана вызвало выпадение пепла в населенных пунктах, расположенных на южном и юго-западном склонах вулкана, а также повлияли на воздушное движение в их окрестностях. Столб пепла вулкана можно было увидеть из разных точек столицы Гватемалы. За последние сутки на Земле произошло 116 землетрясений с магнитудой от 2,0 до 5,8. Землетрясения с магнитудой равной 5 или более произошли в 8 странах. Каких именно, вы можете увидеть на своих экранах. Ну и по традиции минутка позитива на канале. Кристально чистая вода озера Барракуда. Это необычное озеро с пресной и соленой водой хранит тайну, которая привлекает дайверов со всего мира. Озеро Барракуда расположено в северной части острова Корон на Филиппинах. Кристально-изумрудные воды озера скрыты между величественными скалами. На поверхности озера температура воды составляет около 28 градусов, но когда опускаешься на глубину 15 метров, температура резко меняется и становится почти 40 градусов.
Такое необычное повышение температуры связано с тем, что озеро содержит как соленую, так и пресную воду. Дайверы могут даже видеть тонкую, отчетливую границу, разделяющую эти два водоема. Еще одной уникальной особенностью озера является песок на самом дне, который описывают как желеобразный, шелковистый, воздушный или илистый. Озеро Барракуда также характеризуется впечатляющей коллекцией известняковых образований, которые поднимаются со всех сторон и простираются над поверхностью воды. Спасибо вам за просмотр выпуска, спасибо за внимание и до завтра.